Дорогой Бог, я хочу сообщить тебе очень важную вещь. Мои родители, они боятся не меня, а мою болезнь. И представь, какое ужасное чувство вины и одиночества осталось бы у них. Ведь то, что я умру раньше, не дает мне права забывать о других. С Рождеством тебе, Бог! Кстати, Бог, Рождество – это же твой день рождения! Так я поздравляю тебя с днем рождения! Роза сказала, что мое примирение с родителями – это хороший подарок для тебя. Но знаешь, честно говоря, я так не думаю. Но раз уж Роза твоя старая приятельница, так думай. Ладно, пусть будет так. До завтра. Целую, ласкаю. Бог, это было клёвое Рождество. Оскар, Пегги увозят домой. Ее лечение окончено. Оскар! Пегги, стой! Погоди!